Полезные упражнения, да? Полезные упражнения. Я же хочу продолжить и закончить эту тему. Полезные упражнения. Итак, дорогие, мы в прошлый раз начали говорить на тему, да, какое влияние, то есть, на нас есть в жизни. И мы говорили, что влияние есть в разных сферах. Это может быть красота, там, спорт, хобби какое-то, то есть, какое-то увлечение, может быть, даже быть, собственно, которым мы живем, и это является приоритетным для нас, и мы можем смотреть какие-то видео, фильмы, книги какие-то читать для того, чтобы мы как-то там развивались. И это, в принципе, это нормально. То есть, почему? Потому что любое влияние, оно привлекает нас. Если мы видим, что оно влияет, да? Мы же не ко всему влечет нас. Допустим, если я, вот, например, собрал братьев и начинаю им рассказывать о курсе, допустим, того, как, например, спечь печенье имбирное на Рождество, и все братья... Молодец, молодец. Жена тебя похвалит точно, когда женишься. А братья так, знаете, ну что... нет, что ли, таких вот мужских тем, да? Поэтому, то есть, естественно, это влияние, оно их как-то не подбодрит. То есть, это надо долгую работу провести до того момента, когда ты придешь с ним с рецептом имбирного печенья. То есть, поэтому получается, что мы обычно привлекаем такими вещами, которые, собственно, нам хочется. И причем не то, что хочется, а еще и как-то мы хотим как-то в это войти, как-то в этом пожить, то есть, попробовать себя, да. Там, помню, там, жена у меня там открытки, что-то открытки, загорелась так, но она, слава богу, научилась этому всему, но уже она так уже, да, не горит уже сильно. То есть, так как в тот момент у нее вообще каждый вечер она обложена какими-то открытками, там как он называется, там вся эта тема, карвинг, да? Нет, в общем, какая-то открыточная тема у них там такая. Она делает сама эти поздравительные открытки там или коробочки, или еще что-то. И так увлеклась, и она начала это делать. И, вы знаете, в жизни вот так вот влияние, оно немножко заставляет нас жить в этом, действовать как-то. И поэтому это нормально, это нормально. И у меня такой пример, знаете, есть это то же самое, что, допустим, женщина, возможно, она как-то какое-то время, может быть, не занималась собой, может, там дети, там еще что-то, а потом раз как-то, бум, там, сходила на мейкап, и все. И теперь она очень много времени начинает тратить на косметику, на посещение каких-то курсов, там, учиться этому. И ты смотришь, и потихоньку человек, он уходит где-то там овладеть теми просторами, чтобы научиться всему. В спорте то же самое, то есть ты мимо шел, увидел плакат, например. Это я ходил там в спортзал однажды, там, и у нас там плакаты такие были, знаете, раскачанные такие, эти парни там стоят. И так мимо проходишь и думаешь, вау, это мне тогда было лет 18, наверное. Вау, ничего, думаю, вообще, это же я тоже такой же могу быть. Да, и я глаза открыл, очнулся, я уже там 2 или 3 месяца уже в спортзале, там уже вся программа там. И поймите, когда влияние приходит в нашу жизнь, это примерно то же самое, что ты начинаешь жить в качалке. Вы понимаете? Когда приходит какое-то определенное влияние, ты ловишь себя на том, что ты много времени этому посвящаешь. Оно завладело тобою. И ты вроде бы смотришь на мальчишку, который смотрит, вау, такое красивое тело, такие мышцы, культурист там такой. И он просто однажды как будто переехал в эту качалку и начинает употреблять посвящение все свое туда. Это влияние. Оно так влияет. Так вот, и мы говорили, да, об этом. 1 Тимофея 4, мы говорили, это местописание 7 стиха. Это я хочу кратенько пробежать, чтобы вы поняли суть до дела. И там написано 7 стиха, «Негодных же и бабьих басен», то есть он пишет Тимофею, Павел, то есть избегай, то есть отвращайся. То есть это бабьи басни, это, знаете, это пустые разговоры, в которых вообще ни капли, может быть, даже быть неправды, и Бога там тем более нет. Они настолько пустые, что он говорит, от этого отвращайся. Упражняй себя в благочестии, ибо телесные упражнения мало полезно, а благочестие не на все полезно, имея обетование жизни, настоящей и будущей. И вот Павел говорит, ибо телесные упражнения мало полезно. И вот знаете, вот примерно то же самое, что мы можем, например, да, заниматься спортом там, или увлекаться хобби каким-то, или погрузиться в какую-то красоту, там, или там, может быть, в бизнес с красотой связано, или еще в что-нибудь, я не знаю. Мы можем это делать, это, в принципе, нормально. Писание говорит, это
Это нормально, но это мало полезно. То есть в этом польза какая-то есть. Да, конечно, мы должны развиваться, раскрываться, но в этом мало пользы. А написано, а благочестие на все полезно. Я еще себя спрашиваю иногда, думаю, почему он ему пишет о телесных упражнениях этому Тимофею? Неужели Тимофей что-то так увлекся спортом? Ну, ходить стал, там что-то гири поднимать, там камни таскать с места на место. Как там? Ну, какой там спорт был? Там же не было же такого всего. Неужели он так увлекся? Ну, вполне возможно, что и нет. Писание нам об этом не говорит. А может быть, и люди у него в команде, они там просто с утра до вечера просидишь. А может быть, в нации было такое, знаете, волна. А давайте-ка все культом тела займемся. И все как бы пошли тела свои прокачивать, посвящать себя. И вот, возможно, я не знаю, может так, но он ему пишет, телесные упражнения мало полезно. А вот благочестие полезно и сегодня, и завтра, и даже в вечной жизни. То есть польза у того вроде тоже есть, но у благочестия больше. И он говорит, упражняйся в благочестии. И мы подняли эту тему полезных упражнений, занятий которыми отразятся на жизни. Не только в настоящее время, но и в вечной жизни. То есть упражнения в благочестии. То есть я вот и так и назвал полезные упражнения. И что такое благочестие? Это истинное почитание Бога, которое выражается в исполнении заповедей. Ну и так я кратенько чуть-чуть оформил, там более определенное такое, большое было определение, да. И я так написал еще. И в нравственности христианской жизни, то есть плоды духа. Мир, радость, любовь, помните? То есть в этом. Да, что-то мне жена подсказывает, я не слышу, и ладно. В общем, плоды духа. И поэтому Павел говорит, что укреплять надо прежде всего вот это благочестие. То есть, что такое вообще в краткости, если сказать, это преданность ваша Богу. Вот в этом надо конкретно тренироваться. Вот в это очень важно. То есть, и я сказал о двух упражнениях, которые могут нам помочь, да, возрастать в преданности Богу. Это Слово Божие, Виталий запомнил. Слово Божие. То есть я говорил в тот раз о Слове Божьем, что Слово Божье нам дано для того, чтобы мы могли в этом утверждаться, укореняться, исповедовать его. То есть, потому что именно оно вдохновлено Богом на то, что мы говорили, да, на научение, обличение, исправление и наставление в праведности. То есть в Слове Божьем заложено все, он как учебник, мы говорили, да, все для того, чтобы мы могли правильно развиться. То есть азбуку, помните, да, азбуку учили? В азбуке мы не изучали буквы, там, какой-нибудь там китайские иероглифы, там, знаете, 5 штук, 7 штук какой-нибудь старославянской какой-нибудь кириллицы, там 4 буквы из английского алфавита, корейского немножко. И набрали так вот тут 33 буквы как бы для жизни, вот, и такие пытаемся разговаривать, да? Нет, мы изучили 33 буквы русского языка. Чтобы изъясняться, выражать свои мысли, писать, в конце концов, да. То есть мы их изучили. Это было учебником, который мы посвятили 1 год нашей жизни, да. Помните, начальный класс. И потом мы уже могли строить предложения, то есть мы могли оттолкнуться. Также из таблицы умножения мы изучили таблицу умножения, и потом мы начали уже как-то считать, переводить все в цифры, да. Сразу тебе говорят, там, ты можешь прийти помочь, ты сразу в цифры уже начинаешь считать, сколько это будет мне стоить. Или сколько я получу. Или, понимаете, то есть, ну, потому что мы так устроены, мы сразу начинаем из вот той информации извлекать все самое по максимуму. Поэтому некоторые, когда кто-то говорит, например, ты можешь ходить в спортзал, допустим, да, некоторые думают, что я могу ходить в спортзал, и я, например, там, помню, ходил там 2 раза в неделю, вот как-то недавно я там, помню, посвятил время, для того, чтобы друг мой, он мог ходить туда, в общем. И я как бы за компанию стал с ним ходить. Вот, 2 раза в неделю, допустим. А кто-то думает, что 5. Ну, как бы так вот думают, ну, чтобы быстрее, покруче и по-серьезному. Ну, понимаете, да? А особенно же пляжный сезон, когда вообще мы все кидаемся вот в это дело, чтобы себя в форму привести. И кто-то, бывает, переусердствует. И, в общем, по-разному бывает, короче. Так вот, ладно. Я говорил о том, что Слово Божье, оно вдохновляет нас. И сегодня я хотел бы сказать о втором пункте. Это пример для подражания.
Второй пункт, то есть второе упражнение, то есть если мы упражняемся в первом слове, да, живем им, исполняем его, храним его, исследуем его, то есть научаемся от него, то есть еще второе упражнение, то есть второе полезное упражнение, это пример для подражания. И я говорил, помните, об Иисусе Навине, да, который после Моисея как бы начал заниматься, собственно, делами Моисея, и Бог ему говорит, что ты извините за жаргон, да, ты не парься. Ты не парься, я буду с тобой, как был с Моисеем, и все будет нормально, у тебя есть призвание, тебе нужно ввести народ в землю, поэтому париться у тебя времени нет, тебе нужно взять все, народ весь, перейти Иордан, и начинать, и жить, помните? И действовать. И вот, я смотрю на Иисуса Навина и думаю, слушайте, а так Иисус Навин-то оказывается не случайный для подобной миссии, это человек. Его же не просто нашли где-то. А давайте кинем жребий, да, сколько у нас тут, 3 миллиона человек, давайте нам 3 миллиона спичек найдем, сейчас мы будем тянуть. Не было такого. Господь просто определил Моисею, так вот на этого парня возложи руки, и он будет все это делать. Почему? Потому что ты туда сейчас не войдешь, ты сейчас умрешь на этой горе, а он там уже будет всем заниматься. Понимаете? То есть определение такое, раз, и все. И Иисус Навин, смотрите, Исход 33:11 было написано, сын Навин, юноша, не отлучался от скинии. И то есть мы видим определенное посвящение, которое, собственно, человек, он сам определил для себя находиться в определенном состоянии, заниматься этим постоянно. То есть я не знаю, что он там делал при скинии, насколько и широко, либо узко у него было это служение, там, как говорят, узкопрофильное или широкопрофильное, да? Я не знаю. Может быть, он пепел выносил. Я не знаю. А может быть, он просто на руки влил постоянно воду Моисею. Я вообще не знаю, честно говоря. Но Писание говорит, что он вообще не отлучался. Я не думаю, что это был, знаете, такой бродяга, который сидел, просто не отлучался, такой, подайте Христа ради, вот денег мне. И Господь говорит, давай выберем его. Он вообще сидел в то время, когда все приходили и уходили, он там сидел все время. Я не думаю, что так был. Я думаю, что этот человек, он как-то проявил себя, и поэтому он стал не случайным. Моисей был человек Божий. Аминь. И Бог открывался ему. Народу открывался также через Моисея, помните? И я думаю, он открывался Иисусу Навину через Моисея. Почему? Потому что у Иисуса Навина не было таких отношений с Богом. Писание нам об этом не говорит. Но смотрите, Иисус Навин, он видел и понимал, что с Моисеем Бог. Аминь. Это видимо. То есть мы иногда смотрим на каких-то людей, нам не нравится, как они что-то сказали, нам не нравится, как они одеты, нам не нравится, как они ходят, как они ездят, как они там что-то делают, да, нам не нравится, но посреди всего этого мы понимаем, слушай, с этим человеком Бог. Вот он мыслит так, и понятно, он как-то одет не так, но слушай, реально он мыслит просто с Божьей мудростью. Вот он как-то поступает, вот он как-то на людей смотрит, вот он как-то молится, вот он как-то это делает, там служит, либо что. И мы думаем, да, с этим человеком реально Бог. Да, вот странный слегка. Если бы вы посмотрели на голову Илию, который ходил там, вы подумали, что с этим человеком вряд ли Бог есть. Но он был с ним. Он был с ним. И вы знаете, также Иисус Навин смотрит на Моисея, и он не может не признать, что с ним нет Бога. Это 100%. Это то же самое, знаете, что если сегодня со мной, как я был однажды с пастором Андреем рядом, если сегодня со мной кто-то рядом есть, он видит побольше, чем кто-то из вас. И он может сказать, да, не, ой-ой-ой. А кто-то говорит, как вот, знаете, вот однажды я там увидел в одной церкви, это меня так сильно вообще коснулось, что, а несмотря какой, я вижу, что Бог с ним, и все. Понимаете? И вот так же вот, я помню тоже как-то у меня такое было, что не все нравится, потому что больше знаешь. Но несмотря на все, я вижу, что Бог с ним. И не мне судить вообще. И поэтому я смотрел, как однажды Иисус Навин на Моисея. У Моисея были отношения с Богом. И я думаю, что Иисус Навин, он тоже хотел этих взаимоотношений.
он тоже хотел быть уверенным, что Бог будет с ним, как был с Моисеем. То есть, и что Бог также не оставит его. Поэтому Бог, который сердцеведец, и он знал, что о чем думает Иисус Навин. Через вот это послание, которое вот мы, да, Иисуса Навина с 1 стиха, можно сказать, там по 8, по-моему, стих, он ему говорит примерно такой текст. Давай, вставай и двигайся. Вставай и двигайся, и ни капли не сомневайся. Почему? Потому что я буду с тобою. Подражай вере Моисея. Он вставал и делал, и шел. Ты вставай и делай, и иди. То есть это надо делать. Давай, я буду с тобою, я тебя не оставлю. Будет успех. И в это мало просто верить, знаете. Да, Господь сказал, да, Господь сказал, да, Господь сказал. Господь сказал, Он много чего сказал. И бесы знают, что Господь говорит. И они тоже верующие. Писание говорит, понимаете? Но Господь говорит, давай вставай и делай для Господа, подражай вере. То есть и вот сегодня я хотел говорить о подражании вере. Просто подражать вере, это настолько полезно для твоей жизни, что пользу от этого упражнения ты будешь иметь в вечности. Ты даже там ее оценишь, что ты выбрал именно этот путь. Слово и подражание. Я не знаю, что делать. Подражай вере. Подражай вере тех людей, которые делали что-то. Павел говорит, смотрите, о подражании в своих посланиях. И эти подражания, они связаны либо со Христом, либо с людьми Божьими. И он говорит, 1 Коринфянам 4:16. «Посему умоляю вас, подражайте мне, как я Христу». Филиппийцам 3:17. «Подражайте, братья, мне, и смотрите на тех, которые поступают по образу, какой имеете в нас». То есть, Павел говорит о подражании. Можно еще одно прочитать, Евреям 13:7. «Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их». Павел говорит, подражайте. Причем он говорит, не подражайте всем подряд, каким-то людям или какому-то влиянию, этому всему подражать не надо. То есть, если мы говорим о благочестии, то есть, если мы говорим о том, что нужно тренировать преданность Христу, преданность Богу, то он говорит, подражайте прежде всего людям. Да, он говорит, смотрите на тех, которые поступают по образу, какой имеете в нас. То есть, он говорит, вы видели, как мы поступаем? Да. Теперь, смотрите, говорит, если раз уж нас здесь с вами нет, тогда подражайте тем людям, которые вы смотрите, они в принципе не отличаются от этих. У них есть какой-то образ, то есть у людей есть какой-то образ, на которых смотря, мы понимаем, вот так нужно поступать. Поэтому Писание говорит, поминайте наставников ваших. То есть у нас были люди, которые нас наставляли, да, то есть они вели себя каким-то определенным образом, и Писание говорит, которые проповедовали вам Слово Божие, и взирая на кончину их, слава Богу, наши наставники еще живые, да, подражайте вере их. Жизнь проживается, потихоньку идет, и оказывается, есть какие-то образы в жизни людей, глядя на которые мы можем подумать, а почему бы и нет? Почему бы и нет? Почему бы не стать и не жить подобным образом? И вот в подражании очень важный один момент. На кого я смотрю? Потому что Писание говорит, подражайте, братья, мне и смотрите на тех, которые поступают по образу. На кого я смотрю? Вот на кого я смотрю, вот это подражание, оно чаще всего и будет прослеживаться в моей жизни. И это послание, оно будет, это подражание, оно будет гораздо более сильным в нашей жизни. И вы можете просто посидеть и проанализировать, под каким влиянием вы действительно находитесь больше. Богу ли Божье? Либо мы себе угождаем, а может Цезарю? Понимаете?
То есть влияние, оно определяет действительно, кому мы что отдаем. То есть под каким влиянием мы сегодня можем находиться. И будут люди, которые будут вас настраивать. Это через всякие, знаете, вот бывает, включаешь какие-то ролики, там мотивируют тебя там туда, сюда, этим, тем займись. То есть и будут люди, которые будут настраивать вас, чтобы вы подражали им. Это внешность, одежда, может там поведение какое-то, походку можно надо изменить там или еще что-то. Но смотрите, Писание говорит, но помните, что у вас есть образ. Смотрите на тех, какими должны быть эти люди. То есть есть образ, какими они действительно должны быть. Чтобы мы не поймали себя на мысли о том, что мы давно не занимаемся благочестием, а наоборот оставались в нем. Аминь. И поэтому я понимаю, что любой человек, он находится под влиянием. Любой. Но Писание нам показывает, что мы должны различать и искать именно такого влияния, которое отождествлять будет нас со Христом. Я понимаю, что когда я собираю марки и просматриваю ролики там, про какие-то специальные марки, и это меня никак не отождествляет со Христом, да? Я это понимаю. Но я и не трачу на это много времени. Понимаете? Но если я трачу на это очень много времени, тогда я понимаю, что влияние какое-то в моей жизни не то. Поэтому я себе задаю вопрос, а чему подражаю я? А кому подражаю я? Есть ли у меня какой-то пример в жизни, который я взял бы для себя как пример? Вы знаете, мы стояли, славили Господа, и у меня такая мысль поднялась. Я чувствую себя строителем. Это, конечно, и выражается и в том, что я делаю. То есть на этой неделе мы залезли на крышу, там сделали, потом мы спустились с крыши, мы сделали здание, покрасили. И, конечно, я чувствую себя строителем, да, это нормально. То есть, но знаете, я не об этом хотел сказать. Я чувствую себя строителем, духовным строителем. И была такая картина, знаете, Неемия, помните, вернулся и начал строить. Что он начал строить? Стены, да, правильно. Стены города начал строить. И вы знаете, были люди, которые объединились для того, чтобы строить с ним. Были люди, которые объединились для того, чтобы мешать ему. И были люди, которые объединились только для того, чтобы смотреть со стороны и наблюдать, чем это все закончится. И если выиграют белые, ну что ж, мы будем с белыми. Красные, ну что ж, мы будем с красными. Мы при любом распорядке можем жить, да? Так вот, я вот чувствую себя, знаете, стоял и такая вот поднялось такое, я чувствую себя строителем Неемии, который, во-первых, объединяется, да? Даже не так, наверное. Во-первых, который имеет видение, и ему не важно, кто с кем что объединился, если это не путь для достижения этого видения. Понимаете? Ему не важно, кто там что-то пытается, он просто смотрит вперед. Бог ему дал цель. И, конечно, появятся люди, которые захотят взяться и помочь. В смысле, реализовать это видение. Поэтому, когда я думаю, кому подражаю я увидел этот образ Неемии, я думаю, я хочу подражать таким строителям, которые не просто пытаются построить свой дом, а которые пытаются строить Царство Божие. Вы понимаете? То есть, в котором есть и место дому, есть и место всему. Но если это просто мой дом и это я, тогда это скучная для меня жизнь. Мне хочется видеть, знаете, нечто большее, за которым стоит целая история. И помню, там один брат мне однажды, лет 10 назад прислал такое выражение, цитату такую. Проживи, говорит, жизнь так, чтобы, говорит, когда ты будешь умирать, все бы плакали на твоих похоронах. Ну, там есть предварительно еще, говорит, мы, говорит, рождаемся, и в этот момент все смеются. А проживи, говорит, да, а дети плачут, да. Проживи жизнь так, чтобы ты радовался на небесах, а все плакали. То есть, это, знаете, это я тогда посмотрел, так думаю, ну такая, да, забавная надпись. И со временем я понимаю, что хочется, знаете, делать что-то и тратить себя на какие-то проекты, за которыми может стоять целая история. Целая история. И, возможно, это не история города или страны, но это история твоей жизни, может быть, твоей семьи, может быть. Понимаете?
И хочется что-то такого. И я думаю, я бы хотел подражать вот именно таким людям, которые имеют видение, они идут туда. И будут, конечно, и люди будут, и все будет, но и они ни на что не отвлекаются. Ни на какие там вводные какие-то непонятные. Так вот, может быть, тебе кажется, что именно ты не ведешь целый народ в землю обетованную. Может быть, ты не Иисус, да, тот Навин, что именно ты не будешь евангелистом или тем проповедником, который, знаете, от которого будут зависеть судьбы многих тысяч людей. Не расстраивайся. Просто смотри на жизнь каких-то благочестивых людей, которые есть, может быть, в твоем окружении, которые, может быть, есть хотя бы в Писании, потому что в Писании-то они точно есть. Поэтому просто подражай жизни этих людей и вере этих людей. То есть и вере не в пустые какие-то вещи, которые вообще ничего не несут в себе. Понимаете, как написано «бабьи басни», то есть это настолько пустое. А жизни, то есть, которая наполнена была верой для достижения чего-то реального, чего-то большого, пускай даже для твоей семьи. Потому что некоторые даже и здесь проигрывают эти битвы. Просто в своей семье. Подражайте вере их. И кто знает, какое дело на самом деле доверит тебе Господь тогда, когда Он увидит, что в тебе есть вера, что ты живешь этим, что ты хочешь достигать этих высот. Может быть, сегодня ты в таком состоянии, что тебе доверять никто не хочет. Может быть. Понимаете? Поэтому нам нужно войти в такое состояние. Я недавно просто с одним парнем познакомился, он нам давай мне рассказывать за свои достижения там в Боге, а сам во грехе живет. И я смотрю на него, слушаю. И все, что у меня поднялось, я говорю, ты знаешь, говорю, возможно, ты классный парень. Но когда я тебя вот сейчас послушал, тебе доверять нельзя. Ни в чем вообще. И поэтому все твои заслуги, они никому сегодня не нужны. Почему? Потому что с тобой связываться никто не захочет. Как только он пришел, он сразу сказал, я от этого ушел, от этих ушел, вот этих, там был. И я смотрю и говорю, слушай, и вот это у тебя жизнь, говорю. Ты прям просто пилигрим какой-то вообще. Ходишь туда, ходишь сюда, и толку от тебя никакого нигде. Зато ты думаешь, что ты весь в достижениях. Поэтому, знаете, я понимаю, что, может быть, у человека и такое состояние, но я понимаю, что из него можно выйти, подражая вере людей достойных. Людей достойных, когда ты не просто смотришь на себя, мне не додали, меня недолюбили, мне что-то не сделали, а ты просто берешь это все, закидываешь за спину и идешь дальше вперед. Много лет. Очень много лет. Идешь вперед, не обращая того, что тебе что-то не доделали, что-то не додали. Поэтому, дорогие, вопрос, который я хочу вам задать и на который хочу дать короткий ответ. Зачем подражать верующим? Зачем? Можно же просто жить, устраивать свою жизнь и добиваться как чего-то своего. Зачем мне еще подражать кому-то? В мире так много разных мотиваторов, я выберу себе что-то. Зачем подражать именно верующим? Потому что, знаете, чтобы сохранить себя в этом мире, как дитя Божие, не как просто какой-то там человек, который был в этом мире, жил, и все, и кончился его мир. И Писание говорит, богатящиеся, они остались ни с чем. Почему? Потому что они только и думают о том, чтобы богатеть сегодня, здесь, в этом мире. А чтобы прийти в тот мир и остаться, и чувствовать себя именно Детем Божьим. Веру сохранил, течение совершил. Помните? Поэтому я думаю, что подражать нужно для того, чтобы сохранить себя. Откровение 3 и 4 стихи написано. Вспомни, что ты принял и слышал, и храни, и покайся. И храни, и покайся, если ты немножко выпал из этого состояния. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя как тать, и ты не узнаешь, который час найду на тебя. Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек. Несколько человек. Вы только представьте, несколько человек. Это даже не о церкви говорится, всей. А несколько человек, которые не осквернили одежд своих и будут ходить со мной в белых одеждах, ибо они достойны.
Их всего лишь несколько. Так я думаю иногда, о чем же думала вся церковь? Если этих людей всего лишь несколько. Вы знаете, мы сегодня иногда смотрим проповедников каких-то, слушаем интервью, и я реально вижу мало радикальных людей. Радикальных, я имею в виду не на то, чтобы, знаете, с ума сходить, а именно в Господе, которые, знаете, конкретно стоят на ценностях Божьих и ни шагу назад не отдам. Я это отвоевывал с Господом, каждый шаг своей жизни. И я сейчас разменяюсь на какие-то конфеты сатаны, чтобы просто уйти назад, уйти вот туда, откуда я вылез, из этой ямы. Ни капли не отдам. Ни капли не отдам. И поэтому Писание говорит, что у тебя осталось несколько человек, которые не осквернили. Ой, знаете, вот как вот легко сегодня в мире оскверниться. 6 секунд. 6 секунд. И я верю, что Бог ищет именно таких людей, которые, как Иаков сказал, не осквернили себя от мира. В Боге тяжело оскверниться. Оскверниться можно от того, где мы живем. И это нормально. То есть, в смысле, находясь в этом мире, вот так вот пошел и запачкался, это нормально. Но Писание говорит, если принял, слышал, хранил и каялся, то тогда будешь чист. Тогда будешь чист, ты будешь уметь очищаться от всего этого дела. Но, может быть, даже ты и не запачкаешься, если у тебя будет такая практика. Аминь. И поэтому, знаете, когда я смотрю на некоторых людей, конечно, скучно в жизни. Особенно в церкви. На некоторых людей смотрю. Мне веселья хватает здесь на самом деле. С утра до вечера, почти каждый день. Либо тет-а-тет, либо с Господом, либо с кем-то, либо где-то. Мне хватает веселья. Но знаете, некоторым настолько жить скучно, что какие-то еще границы постоянно, хочется за них перелезть, хочется заплыть за буйки, хочется сделать что-то, знаете, чтобы все удивились, что это он туда полез вообще, а что ему больше всех надо, что ли? Хочется, и поэтому некоторые, они с удовольствием хотят куда-то забраться, но чистым тяжело, знаете, все время быть. Тяжело, ты знаешь, ты ходишь и думаешь, хочется замораться просто. И раз забурился, куда-то забурился так, что потом разговариваешь с человеком и думаешь, сколько же ты варился вот в этом, что ты так легко туда зашел. Вы понимаете? Отступничество, это начинается, это не то, что ты был чистый лист, а потом ты стал грязный. Это мало-помалу тебя кто-то изрисовывает. Понимаете, ставит свои штампы, кляксы, мало-помалу ты смотришь, и лист уже давно не чистый. И все. Это отступничество, и отступничество мало кто может признать в своей жизни. Поэтому у меня вопрос, зачем? Если человек будет подражать этому миру, он потеряет себя. Как тот блудный сын, помните, он посмотрел, что это классно вырваться в мир. Когда тебя никто не ограничивает, нет на тобой папы или родителей, классно вырваться в мир и жить, как я хочу. Но он вырвался. И Писание говорит, что он потерял себя, потому что когда он в себя пришел, он понял, оказывается, что он уже рад со свиньями покушать. Вы понимаете, насколько низко может человек упасть и только там прийти в себя. Помните, Израиль вышел из Египта? Израиль вышел из Египта, он все время смотрел. Египет, котлы, наваренное мясо, рыбы, лук, чеснок, там было весело. Вы же были рабы. Ну и что? Можно было бы потерпеть. Моисей, ты куда нас вывел? Ты что творишь? Рабу всегда кажется, что он ограничен. Это мышление раба. Он все время думает, что он ограничен. Вот чем отличается мышление верующего человека от мышления грешного, что верующий человек, он свободен в любой ситуации, при любом раскладе он чувствует свободу. Его ничто не ограничивает поступать хорошо. Его никто не заставляет, поступи хорошо, поступи. У него нет ограничений. Раб, у него везде ограничения. Ему кажется, что папа надо мной доминирует. Надо вообще забрать свою часть и уйти вообще. Или, знаете, Моисей их вывел в свободу. Вот она, пустыня.
Так свобода же. Дорогие, ну пустыня, ну что, ну это же свобода. А они такие, о, вот мы пирамиды не достроили, Хеопса не похоронили там или еще что-нибудь, знаете, там что-то мы не доделали. Представляете? То есть вот какое мышление? Рабское мышление, оно все время ограничено. Поэтому рабу хочется вырваться, просто вырваться, как, вы знаете, собаки, когда собака срывается с цепи, вы помните эту, да, ситуацию? Пух, все исчезло. И вы такие, ну кто соприкасался с этой ситуацией, я тоже это такое видел в жизни. И вы ходите, ищете эту собаку, день ищете, возможно, 2, может быть, ну по-разному. У кого-то 2 часов хватает нагуляться собаке, а кто-то 3, там 4 дня. Наполоскается, придет грязная вся, ободранная, возможно, голодная, но придет. И придет с какими глазами? Вот так вот. И хвост, знаете, так. Еще и беременная, да. И вот она придет. И что ты делаешь? Ты садишь ее опять на цепь. Ты же уже понимаешь. Сейчас накормишь, она опять убежит. И вот рабское мышление, оно такое. Как пес сбежать хочется, потом возвращается. Но это опять же до следующего этого путешествия. Вы понимаете? До следующего путешествия. Собака, она не понимает, что вот пока ты здесь сидишь, в этом дворе, тебя бы можно было и отцепить. Но ты не понимаешь, что у тебя свобода. И поэтому хочется вырваться на какие-то просторы, пойти за какой-то свободой, но в конце концов понять, что ты голодный, холодный, загнанный, как зверь, то есть у тебя ничего, оказывается, нет, ничего не получилось. Просто, а начиналось-то с мысли, я ограничен. Надо мной стоят кто-то, кто повелевает мне, смиряться надо, послушаться надо, ходить перед Господом, Слово читать, молиться. Да что это сплошные ограничения? Сплошные ограничения, понимаете? И это и есть не свобода. Это и есть не свобода. Такое мышление, оно не делает тебя способным, когда придет время, противостоять влиянию какому-то. Ты не сможешь даже разобраться, правильное оно, неправильное оно. Поэтому Слово Божье, подражание, оно формирует нас. И мы не будем терять силу, дорогие. Мы не будем терять силу. Типа, я ради церкви раздал себе, растащил себя, расточил. Нет. Давид говорит, а я не видел никого оставленным, а я не видел никого голодным, а я не видел. То есть пока все в Господе, я этого не видел. Да, тогда вопрос, свободный ли ты человек, если ты так думаешь, что ты раздал себя, расточил себя. И что ж ты такого раздал? Понимаете? То есть, и ты потерял силу, потерял себя. Наше мышление должно формировать Слово Божие. Аминь. Тогда мы будем благоразумно, Писание говорит, да? Поступать будешь благоразумно, если ты будешь постоянно находиться под влиянием Слова. И принимая это Слово как Слово от Бога в свою жизнь, у тебя не будет сомнения, а Бог ли мне это вообще это говорит. У тебя будет настолько доверие к Нему, что это Слово будет способно действовать в твоей жизни. Оно будет менять тебя, оно будет менять обстоятельства, оно будет все менять вокруг. И мы будем видеть, у нас появится понимание, кому реально нужно подражать сегодня. Я не говорю, что все плохо. Нет, но в этом мало пользы. Мало пользы. Если мы жизнь свою говорим о том, что мы жить будем вечность, тогда какую пользу мы ищем для себя? Для своих детей. Какую пользу? Им действительно надо. Поэтому мы должны и в своей жизни формировать эту атмосферу влияния Бога, и в жизни детей формировать. Мы не всегда увидим плоды. Ни в своей жизни, ни в жизни детей. Мы не сразу их почувствуем. Но если мы формировали, если мы верим, рано или поздно и мы, и дети, они войдут и в свое призвание, и в план Божий. Они войдут. Слово Божие
То есть вот это откровение о Боге. И добрый пример, они помогают менять состояние сердца. Мы не просто будем делать добрые дела, чтобы, знаете, показать всем, что мы добрые. Мы делаем это почему? Потому что сердце у нас такое. Понимаете, мы не пытаемся завоевать славу в этом мире. Мы ее никогда здесь не завоюем. Дорогие, вы поймите, церковь никогда не завоюет здесь себе славу, именно как будто это самые элитные люди, это самые... Когда Христос придет, и все увидят, и все будут бежать просто в церковь. Вот тогда да. А до этого мы просто будем все время мозолить им глаза. Поэтому нам нужно Слово Божие, нам нужно влияние в нашу жизнь через добрый пример, то есть которому мы должны подражать. Для чего? Для того, чтобы мы были способны различить влияние, то есть под которым мы находимся, и кому мы действительно должны посвящать себя. Вот это мы должны быть и делать и видеть. Способными должны быть. Аминь. Поэтому, дорогие, при любых обстоятельствах вера, она нас будет вдохновлять жить преданной жизнью Богу. Упражняемся в преданности Богу, в благочестивой жизни. Вот в этом нужно упражняться. Писание говорит, что вы дети Божьи. Аминь. То есть достойные люди. Когда мне говорят, что это сын вот этого, я не всегда вижу достоинства в этом сыне. Не всегда. Возможно, отец достойный человек, но сын не всегда достойный. Только небольшое количество детей на самом деле понимает, что каждым своим поступком они порочат имя своего отца. Понимаете? Трудности создают для него своим поведением. А я, когда смотрю на нас, как на детей Божьих, я понимаю, что мы должны своей жизнью Отца Небесного славить. Мы дети Божьи, мы достойные люди, то есть и это факт. И вот просто для примера, и мы будем молиться, Иосиф, помните Иосифа? Когда его продали в рабство, он был рабом, дорогие, но он был достойным человеком, который не разменялся на утешение жены Потифара, вы понимаете? Такой разбитый весь жизнью, братья продали в рабство, жизнь не сложилась, думал-то вообще буду повелителем всей своей семьи, снопы поклоняться. Понимаете, звезды упадут на колени. А получилось что? И он не разменялся на какое-то утешение, знаете, бонус, типа ты служил Потифару, все можно. Нет, не разменялся. И в тюрьму, когда посадили, он тоже был достойным человеком. И вы знаете, я вижу, что когда он попал в тюрьму, он не просто был достойным. Когда он был рабом, он не просто был достойным, он был успешным всегда. Всегда. При любом раскладе он везде был успешный человек. Почему? Потому что он был очень сильно преданный Господу. И поэтому, дорогие, последнее место Писания. Псалом 36, 3 стих. «Уповай на Господа и делай добро. Живи на земле и храни истину». Вот принципы жизни, дорогие. Уповай на Господа, независимо от чего. Делай добро. Всегда так живи. Так живи. Живи на земле, не надо летать в облаках с утра до вечера. Фильм такой был, помню, «Принцесса на горошине» назывался. Был там один верующий, он на диване лежал все время, когда жена там на 3-4 работах там что-то пыталась там концы с концами сводить, знаете. И вот он, не надо жить в облаках. Надо жить на земле. Тогда ты будешь реагировать, когда Божий человек. И дальше написано, и храни истину. Это то, о чем мы говорим в течение года, что Иисусу Навину Бог сказал, храни, да, истину и исполняй. Все заповеди исполняй. Поэтому, дорогие, оставайся верным и преданным Господу. У нас должны быть принципы, Божьи принципы, у нас должны быть убеждения. Если меня сегодня спросят, зачем я это делаю, я это 100% знаю, зачем я это делаю. Потому что если бы я перестал это делать, я бы стал как многие в этом мире. Понимаете? Потому что есть нечто гораздо больше. И это в Боге. Это не то, что все должны в церковь прийти и служить там, и жить в церкви. Нет, это только моя участь.
Но, знаете, я верю в то, что если Бог будет самым большим влиянием в твоей жизни, поверьте, все остальное ты будешь делать не для себя, а для Господа. Для чего ты этим занимаешься? Для себя. Вот хочу, вот для себя, вот для души. Но это классно. Это классно. И если это в радость ты находишь только в этом, мне немножко грустно. Для Господа. Все делай, как для Господа. Почему? Потому что Господь тоже хочет радоваться и победам твоим, и всяким переживаниям. Но если твои победы, они стали больше того влияния, которое есть в Господе, не себе угождаем. Аминь. Принципы и убеждения, которые мы формируем, они не нам угождают в первую очередь. Почему? Потому что если мы пытаемся все время угождать себе, Писание говорит, что когда приходили к Иисусу люди, богатящиеся уходили ни с чем. Почему Писание называет их богатящимися? Это те люди, которые приходили за выгодой, которую они хотели. А что нам будет? Может, нам еда перепадет, может, он нам сейчас что-нибудь в тему скажет, а может быть, там что-нибудь еще, какое-нибудь чудо будет, а может быть. И он говорит, вот те богатящиеся, которые смотрели на то, знаете, они не ждали послания, изменяющие жизни, они не ждали какой-то внутренней божественной работы, им чисто вот эти, вот, знаете, визуальные вещи вот этого влияния там Иисуса, что же он так, чем влияет, и таким, вот это им нужно было. И он говорит, богатящиеся ушли ни с чем, почему? Потому что они реально ничего не получают. И комментарии некоторые, они говорят, и само Писание, что почему они такие, потому что они сегодня уже получают свое. И когда они придут туда, им нечему будет радоваться, потому что они уже сегодня ищут всего того, что они хотят. Понимаете? Они не вперед не закладывают, они не формируют то сокровище, которое будет там. Все сегодня. И Писание говорит, что мы не должны быть богатящимися сегодня людьми. Потому что мы можем прийти к Иисусу, отсидеть проповедь и уйти ни с чем. А говорит, богатящиеся ушли ни с чем. Мы не должны искать пользу для этого мира. Извините, не для этого мира, для жизни в этом мире. Понимаете? Вот польза, она для жизни и в этом, и в том. Если мы только для этого, значит мы богатящиеся. Да не дай Бог, да? Давайте встанем. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя. Я хочу зачитать местописание, это вот, которое, собственно, центральное. Евреям 13:7 написано: «Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, взирая на кончину их жизни, подражайте в вере их». Бог дает нам образы. И это хорошие образы не для этого мира. Этот мир не будет смотреть на эти образы. Некоторые, да, пытаются. Поэтому сегодня грешники, возможно, они могут давать десятину, они могут там делать какие-то дела, но они не в Господе. Поэтому мы про это не говорим. Мы говорим о том, что есть образы для нас сегодня, для тех, кто в церкви. И нам эти образы чаще всего в тех людях, которые посвящают себя проповедованию Слову, жизни, да, в благочестии. То есть, почему написано, взирая на кончину их жизни. То есть мы можем смотреть на ихнюю жизнь, по крайней мере, то время, когда они находились с нами, да, или то время, которое мы знаем, которое описано в Библии. Мы смотрим на отрезок их жизни, и мы понимаем, это достойно подражания. Вот это достойно подражания. И дальше написано, и подражайте вере их. Мы не подражаем тому, как они ели мясо с медом. Мы не этому подражать должны. Мы не подражаем одежде, и поэтому мы не ходим сегодня, знаете, в цельнотканых хитонах, знаете, по улицам. И все знают, вот мы из Церкви Иисуса Христа. Мы этому не подражаем. Понимаете? Мы подражаем вере. Вере. То есть это делам, которые говорят конкретно о Боге. Ты бы не хотел. Я с Николаем Степановичем нашим крышу делал. И мы такие
залазим на крышу. Ну, сначала я запрыгнул. Раз туда, и чуть-чуть бегаю, смотрю, Степаныч залазит. И я такой, он залез, я на него смотрю и думаю, как же он будет слазить отсюда? Вы не поверите, он слез. Так слез, что, знаете, я говорю, так ты еще через заборы сигать можешь. То есть, да, то есть вы понимаете, это не то, чтобы, как бы, подражайте вере там, Николая Степановича, но вы знаете, он туда залез, и я думаю, он верил, что он спустится. И вы знаете, это удивительно, когда ты в мелочах можешь увидеть какие-то детали, которые говорят тебе, слушай, вот доживу я до его лет, вот как я буду? Смогу ли я куда-нибудь забраться, чтобы потом как же я спущусь-то отсюда? Аминь. Дорогие, даже в деталях, даже в мелочах, когда ты видишь какие-то вещи, какие-то поступки, которые действительно проявляют веру людей, подражай. Подражай. Ты не испортишься от этого. Ты хуже не станешь. Аминь. Господь Иисус, Боже, мы благодарим Тебя. Мы превозносим Твое святое имя, Боже. Спасибо Тебе за, Господи, самый большой пример в нашей жизни. Это пример, Боже, Господа нашего Иисуса Христа, Боже. За Его жизнь, Господь. За то влияние, которое, Боже, было проявлено на Его учеников, Господи. Боже, такое влияние, Господи, что мы увидели жизни, целые жизни, посвященные Тебе и Евангелию, Господь, во имя Иисуса Христа, Боже. И я молю Тебя, Господи, научи нас, Боже, через Свое Слово, через подражание, Господь, научи нас жить, Боже, жизнью, Боже, действительно преданной Тебе. Не когда мы ищем просто своего, Боже, но когда мы пытаемся искать Твоего, Господь. И ради Твоего, Господь, мы делаем какие-то шаги, делаем какие-то поступки, которые не нам угождают, Господи. Аллилуйя. Но мы уже в них видим радость, Господь. И видим, получаем силу, Господи, от того, что делаем, потому что, Боже, это для Тебя. Это с Тобою, это ради Церкви, Господь. Во имя Иисуса Христа, Боже. И я благодарю Тебя, Господи, за то, что Ты формируешь нас, как свою церковь, Господь. Как невесту, Господь, которую Ты готовишь, Боже. Она не может думать, что я могу ему просто понравиться только из-за того, что я есть. Она должна быть чистая. Она должна быть одетая, Господь. Она должна быть непорочная, Господь. И Ты учишь нас, Боже. Ты, Боже, ведешь нас, Господи, к этому, Боже, Отец, венчанию с Тобой, Господи, во имя Иисуса Христа, Боже. Тогда, когда Ты придешь за своей невестой во имя Иисуса. И я благодарю Тебя за то, что слышащий, Боже, Слово Твое, он не просто слышит его, но он живет в нем во имя Иисуса Христа. Мы благодарим Тебя. Мы превозносим Твое святое имя, Боже. Спасибо Тебе. Аллилуйя. Давайте воздадим всю славу Господу. Аллилуйя, Господь. Благодарим Тебя, Боже. Господи, будь самым большим влиянием в нашей жизни, Боже, во имя Иисуса Христа. Способный преображать нас, Господь, во имя Иисуса, Боже. Где бы мы ни были, Боже, дай нам всегда находиться в Твоем свете, Господи. Как написано, Боже, чтобы верующий в Тебя, он не остался во тьме, Господь, во имя Иисуса. Аллилуйя. Давайте еще воздадим Ему всю славу. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя. И давайте споем.